Йоу, бродяги, пацанские новости, поехал. Что день, то новое изобретение от Кита. Стартап из Гонконга представил инновационное решение для борьбы с храпом. А именно гений, что тебе ставили подушку против храпа UTL. Устройство использует передовые технологии после проходимости. Она подушка оснащена сенсорами, управляющими вибрацией спящего человека. Тройно нейросеть анализирует характер и интенсивность храпа. Затем на основании полученных данных активирует моторчик для изменения головы спящего человека. Все данные поступают на мобилу и анализируют храп каждую ночь, чтобы улучшить рекомендации для каждого человека. Также данный девайс можно использовать просто как массажер. Так, мальчик, если ты лайки поставишь, тебе найду, привезу сюда, поставлю и сам больше эту хуйню расскажу. Так что давай, палец, подписка, и мы уже с тобой решаем. Дядь, самое интересное без цензуры в телеге.